continued series on the glories of our beloved Sri Vrindavan Dham. Hare Krishna всем и добро пожаловать на нашу продолжающуюся серию лекций о нашей возлюбленной Шри Вриндаван Дхаме. Namo Vishnu Padaya Krishna Pishtaya Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swaminiti Namine. Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharine Nivishesha Shunyavadi Pastacha Deshatarne. All glories to Srila Prabhupada. Вся слава Шриле Прабхупаде. So, we're continuing with our tour around the 60 billion holy places of Sri Vrindavan Dham. Итак, мы продолжаем наше путешествие по 60 миллиардам святых мест в Шри Вриндаван Дхаме. And hopefully in the long run we'll discover who we are as eternal spirit souls, what is our exact relationship with Krishna, and ultimately how we fit into the pastimes of Sri Vrindavan Dham in the spiritual world. И надеемся, что со временем мы узнаем о том, кто мы как вечные духовные души, каковы наши правильные отношения с Кришной и как нам войти в лилы Шри Вриндаван Дхама в духовном мире. Of course, for now we're content just to know in principle that we're simply servants of the Lord. Конечно, пока мы довольствуемся тем, что мы знаем, что мы просто слуги Господа. In Chaitanya Charitamrita Madhya Lila, chapter 20, verse 108, we hear, Jivera Srup Hoya Krishnera Nityadas, Krishnera Tatashta Shakti, Beda Beda Pakash. Quote, it is the living entity's constitutional position to be an eternal servant of Krishna, because he is the marginal energy of Krishna and a manifestation simultaneously one with and different from the Lord. Unquote. Читая Чаритамрити, Мадхья Лила 20.108 говорится, естественное предназначение живого существа — быть вечным слугой Кришны, так как оно является пограничной энергией Кришны и представляет собой проявление Господа, которое тождественно Ему и в то же время отлично от Него. After millions of lives of forgetfulness, that's a lot to know and comprehend. После миллионов жизней забвения многое нужно узнать и постичь. И мы можем получить огромное удовлетворение, узнав и осознав, что мы слуги Господа. That's who we are. Вот кем мы являемся. I was reading the other day that Hanuman, after he had been captured, while on his secret mission to find Sita Devi in Lanka, he was brought before Ravana and a large assembly of his demoniac ministers. На днях я читал, что Ханумана, после того, как он был схвачен во время его секретной миссии по поиску Ситы Деви на Ланке, привели к Раване и большому собранию его демонических министров. And as Hanuman, you know, bound by ropes and chains, was forcibly brought into the assembly hall, everyone, all the demons, were stunned to see that he was no ordinary monkey. He was something very special. Когда Ханумана, связанного веревками и цепями, насильно привели в зал собраний, все демоны были потрясены, увидев, что он не был обычной обезьяной. Он был чем-то очень особенным. Because although monkeys are quite chanchala, meaning restless, this monkey, Hanuman, he appeared quite sober. Несмотря на то, что обезьяны довольно чанчала, что означает беспокойные, эта обезьяна, Хануман, он казался совершенно спокойным. And the monkeys are quite generally very dirty and impure. Hanuman was param pavitra. Param pavitra means he was extremely pure and very clean. Хотя обезьяны, как правило, очень грязные и нечистые, Хануман был парам павитра, что значит, он был необычайно безупречным и очень чистым. And although monkeys are quite foolish, you'll understand that if you've been to Vrindavan, Hanuman was Gyaninam Agra Ganyam. Gyaninam Agra Ganyam, which means foremost amongst the Gyanis, scholars. И несмотря на то, что обезьяны довольно глупы, вы это понимаете, если были во Вриндаване, Хануман был Гьянинам Агра Ганьям, что означает первым среди Гьяни, среди ученых. So the person who was most astonished by Hanuman was Ravana.
Личность, которую больше всего поразил Хануман, был Равана. He looked at Hanuman and he said, "Kastvam kape? Kastvam kape? Who are you, O monkey?" Он посмотрел на Ханумана и сказал ему: "Кастум капе? Кастум капе? Кто ты, о обезьяна?" Now, when he was questioned like this, Hanuman became puzzled. Когда его так спросили, Хануман был озадачен. Why? Because he's not used to thinking about himself, because he only thinks of Lord Ram. Почему? Потому что он не привык думать о себе, поскольку он думает только о Господе Раме. Ravana said, "Who are you?" He said, he didn't know how to answer the question, because he never thought about himself. He only thought about Lord Ram. Равана спросил: "Кто ты?" Он сказал: Он не знал, как ответить на вопрос, потому что он никогда не думал о себе, он думал только о Господе Раме. We know this is a devotee of the Lord. He always remembers the Lord. He never forgets the Lord. Это преданный Господа. Он всегда помнит Господа. Он никогда не забывает Господа. So Hanuman said to Ravana, "Sir, you're asking me who I am. I think it's better you ask me who's Lord Ram. Like that, I can speak for 9 days straight." Поэтому Хануман сказал Раване: "Господин, вы спрашиваете меня, кто я? Я думаю, вам лучше спросить меня, кто такой Господь Рама. В таком случае я могу говорить о нем 9 дней подряд." So Ravana, he wasn't happy with that answer. Равана не был рад этому ответу. So he roared, "You foolish, furry beast, tell me, who are you?" Он взревел: "Ты глупый, мохнатый зверь, скажи мне, кто ты?" If you cannot answer this question, I will have you killed immediately. Если ты не сможешь ответить на этот вопрос, мне придется тотчас же убить тебя. So Hanuman, he tried to think about it, but he couldn't, because again, he never thinks about himself. He only thinks about Ram. So he couldn't answer the question again. Хануман пытался подумать об этом, но не мог, потому что он никогда не думает о себе. Он думает только о Господе Раме. Поэтому он снова и снова не мог ответить на этот вопрос. But Shastra says, because his life depended on it, and because rescuing Sita also depended on it, Lord Ram came to his rescue. Но Шастры говорят, поскольку от этого зависела его жизнь и спасение Ситы, также зависело от этого, Господь Рама пришел ему на помощь. There's that famous verse in Ramayana. Вот знаменитый стих из Рамаяны. Сакрит эва прапанно яш, тавасмити таячате, абаям сарвада тасмай, тадам тьетад ватам мама. Quote, Rama is speaking, "It is my vow that if one only once seriously surrenders unto me, saying, 'My dear Lord, from this day I am yours,' and prays to me for courage, I shall immediately award courage to that person, and he will always remain safe from that time on." Господь Рама говорит, цитата: "Это мое обещание. Если кто-то только один раз всерьез предастся мне, сказав: 'Мой дорогой Господь, с этого дня я твой,' и молится мне о бесстрашии, я немедленно вознагражу эту личность мужеством, и с того времени он всегда будет оставаться в безопасности." So how did Lord Ram save the day? Каким образом Господь Рама спас положение? So Ram, in Hanuman's heart, inspired Hanuman to look down at his hand, where Hanuman was holding the jewel which Lord Ram had given him to give to Sita. Рама в сердце Ханумана вдохновил Ханумана обратить взгляд вниз на его руку, в которой Хануман держал украшение, которое Господь Рама дал ему, чтобы он отдал его Сите. Ram gave that jewel to Hanuman so that Sita could have confidence that had sent Hanuman. Рама дал это украшение Хануману, чтобы Сита могла быть уверена, что это Рама послал Ханумана. So Hanuman's looking at this jewel, and suddenly Sita Devi appeared in the jewel. Хануман смотрел на это украшение, и вдруг в этом украшении проявилась Сита Деви. And she told Hanuman how to reply
to Ravana's question. И она рассказала Хануману, как ответить на вопрос Раваны. So Hanuman, smiling broadly and raising both arms in the air, loudly proclaimed to Ravana and his hordes of rakshasas and demons, "Yes, I know who I am. I know who I am." Хануман, широко улыбаясь и подняв руки к небу, громко заявил Раване и его полчищу ракшасов и демонов: "Да, я знаю, кто я. Я знаю, кто я." He said, "Dasoham koshalendrasya. Dasoham koshalendrasya. I am the servant of Ram, who is the lord of Koshala." Он сказал: "Я слуга Рамы, который является господином Кошалы." So Koshala means the entire kingdom of Ramachandra, of which Ayodhya is the capital. That's the meaning of Koshala. It's the entire kingdom is Koshala, and the capital is Ayodhya. Koshala означает все царство Рамачандры, столицей которого является Айодхья. Таково значение слова Koshala. Это все царство Кошала, а его столица Айодхья. So dasaham koshalendrasya. I'm the servant of Ram, who's the lord of Koshala. Дасахам Каушаленгарасья. Я слуга Рамы, который является господином Каушалы. So all the demons went silent. Все демоны замолчали. But Ravana, he became disgusted. Но Равана, он почувствовал отвращение. So he said to Hanuman, "What? You're a servant. That means you're a slave." Он сказал Хануману: "Что? Ты слуга? Это значит, что ты раб?" Seeing you, I assumed that you would be the king of some place, the master of many, but you're nothing more than a mere servant. Увидев тебя, я подумала, что ты царь какой-то местности, правитель многих, но ты всего лишь обыкновенный слуга. So at that point, Hanuman laughed very loudly and he said, "Sir, please look at yourself and try to realize you are also a servant. You're a servant of kama, lusty desires, krodh, anger, lobe, greed. You are the ignoble servant of merciless masters. But me, I'm the humble servant of a glorious master. Jai Sri Ram, Jai Sri Ram, Jai Sri Ram." В этот момент Хануман очень громко рассмеялся и сказал: "Господин, пожалуйста, посмотрите на себя и попытайтесь осознать, что вы тоже слуга. Вы слуга камы, похотливых желаний, кротхи, гнева и лобхи, жадности. Вы бесславный слуга жестоких господь. А я слуга прославленного господина. Джай Шри Рам, Джай Шри Рам, Джай Шри Рам." So, because he successfully answered Ravana's question as to who he was, Ravana couldn't carry out his challenge to kill Hanuman. All he could do was to order his rakshasas to light Hanuman's tail on fire, which ironically led to his entire kingdom being burnt to the ground. Поскольку он успешно ответил на вопрос Раваны, кто он такой, Равана не мог осуществить свою угрозу убить Ханумана. Все, что он мог, это приказать своим ракшасам поджечь хвост Ханумана, что, по иронии судьбы, привело к тому, что все его царство было сожжено дотла. So as Hanuman took great satisfaction in realizing who he was and glorified Lord Ram with his words, we also take great satisfaction in the words of Chaitanya Charitamrita that we are all eternal servants of Lord Krishna. And we will take great pleasure in recounting more of his pastimes with his devotees today in Sri Vrindavan Dham. Подобно тому, как Хануман получил огромное удовлетворение от осознания, кто он такой, прославив Господу Раму своими словами, мы также находим большое удовлетворение в словах Чайтанья-чаритамриты, где говорится, что мы все вечные слуги Господа Кришны, и мы с огромным удовольствием расскажем сегодня больше о других его лилах с его преданными в Шри Вриндаван Дхаме. So, I would like to share with everyone a very beautiful pastime that took place just after the coronation of Srimati Radharani as Queen of Vrindavan.
Итак, я хотел бы поделиться со всеми вами прекрасной лилой, которая произошла сразу после коронации Шримати Радхарани, царицы Вриндавана. This pastime took place in a very enchanting forest called Karnavana, where Krishna and his friends disguised themselves so they could personally witness the workings of Queen Radha's new government administration. Эта лила произошла в очень красивом лесу под названием Карнаван, где Кришна и его друзья замаскировались так, чтобы лично наблюдать за работой новой правительственной администрации царицы Радхи. In his Braj Bhakti Vilas, our Narayanbhatta Goswami gives a pranam mantra for this forest in chapter 11, verse 20. Нараяна-бхатта Госвами в своей Враджа-бхакти-виласе приводит пранама-мантру этому лесу в 20 стихе 11 главы. Карна вашая рамьяя, яша кирти сурупине, нама карна вара яйва, пуньяк яя вара пада. Obeisances to the personification of good fame, obeisances to Карнавана, which bestows piety and benedictions. Поклоны олицетворению доброй славы, поклоны Карнавану, который дарует благочестие и благословение. Then, as he often does, Srila Narayanbhatta Goswami recommends the best time to visit that auspicious forest. А затем, как он это часто делает, Шрила Нараяна-бхатта Госвами рекомендует наилучшее время для посещения этого благоприятного леса. Канде. Канде бадра шукла трити яям гато кана ванам шубьям. The Skanda Purana says that one should visit Карнавана on the third day of the bright fortnight of the month of Бадра. В Сканда Пуране говорится, что Карнаван следует посещать на третий день светлой половины месяца Бхадра. Now this Карнавана is a forest. Этот Карнаван – это лес. Consisting of many beautiful groves of flowers. Состоящий из множества красивых цветочных рощ. The acharyas say, quote, a complex of perpetually flowering groves. This is the forest of Карнавана. Ачарьи говорят, что это, цитата, массив вечно цветущих рощ. Таков лес Карнаван. Actually, here's their detailed analysis. Вот их подробное описание. Карнавана has an outer ring of 16 flower groves that encompass an inner ring of 8 flower groves. A towering, majestic flower palace stands at the center. Карнаван имеет внешнее кольцо из 16 цветочных рощ, которые опоясывают внутреннее кольцо из 8 цветочных рощ. В центре возвышается величественный цветочный дворец. The entire enclosure is encircled by a thick hedge of flowering trees and bushes with only one opening, an archway of multicolored creepers. Вся территория окружена густой оградой из цветущих деревьев и кустарников, только с одним единственным проходом – аркой из разноцветных лиан. One acharya puts it like this. Один ачарья говорит о нем так. Карнавана is literally a flower fortress. Карнаван – это в буквальном смысле крепость из цветов. So the day after her coronation as Queen of Vrindavan, Sri Radha and her new administration of gopis took shelter from the midday sun in these immense flower groves of Karnavana. На следующий день после коронации Шри Радхи царицы Вриндавана она со своим новым правительством из гопи укрылась от полуденного солнца в этих бескрайних цветочных рощах Карнавана. Now, Srimati Radharani was still in her royal dress, wearing a flowing cape, golden slippers, regal crown, and decorated with strands of necklaces and brilliant rings. And she always also carried her scepter, like, you know, royal persons do. She had that scepter.
Шримати Радхарани все еще была в своих царских одеждах с развивающейся накидкой в золотых туфельках в царской короне и украшена нитями ожерелий и бриллиантовыми кольцами. Она также несла свой скипетр, подобно тому, как это делают царские особы. У нее был скипетр. And her ministers, her attendants, her bodyguards, gatekeepers, they were also dressed appropriately for their roles. Ее министры, ее сопровождающие, те, кто ее охраняет, и привратники тоже были одеты соответственно своей роли. Now, soon after Shirada and her retinue arrived in Carnavana, Krishna's favorite parrot flew over this royal assembly and then quickly flew some distance away to where Krishna was also sitting with his friends under a banyan tree, safe from the midday sun. Вскоре после того, как Шри Рада и ее свита прибыли в Карнаван, любимый попугай Кришны пролетел над этим царским собранием и быстро улетел на некоторое расстояние туда, где Кришна также сидел со своими друзьями под баньяновым деревом, спасаясь от полуденного солнца. That's a big banyan tree. They're all resting. Это было большое баньяновое дерево, под которым они все отдыхали. So this parrot landed on the shoulder of Krishna. Этот попугай приземлился на плечо Кришны. And he whispered the news that the queen of Vrindavan, Srimati Radharani, with her new administration, was resting in this forest of flowers nearby, Carnavana. И он прошептал новость, что царица Вриндавана, Шримати Радхарани, с новым правительством отдыхает в этом лесу цветов близлежащего Карнавана. So Krishna became very, very curious, and he wanted to see firsthand the workings of this new government. Кришне стало очень любопытно, и он захотел воочию увидеть работу этого нового правительства. But he realized he couldn't get up close looking like a cowherd boy, so he convinced some of his close friends like Subal Mata Mangala to accompany him to Carnavana masquerading as cowherd girls. Here we go again. Но он понял, что не может подойти близко, выглядев как пастушок. Поэтому Кришна убедил некоторых своих близких друзей, таких как Субала и Мадхумангала, сопровождать его в Карнаван, замаскировавшись под девочек-пастушек. Все начинается сначала. So when all the boys happily agreed, Krishna and the boys quickly disguised themselves as gopis and set out for Carnavana. Когда все мальчики с радостью согласились, Кришна и его друзья быстро замаскировались под гопи и направились в Карнаван. Ваначарья writes that along the way this quote, Mohini of Braja, Krishna, this Mohini of Braja and her friends drew very perplexed stares from people, cows and forest creatures alike. Один ачарья пишет, что по пути это Мохини Враджа, Кришна, и ее подруги привлекли в равной степени очень недоумевающие взгляды людей, коров и лесных существ. And when they reached what Shastra says was the, quote, the flowery gateway to Carnavana, stick-wielding gopi guards stopped the procession and asked the boys, dressed as gopis, why have you girls come to the fortified capital of Braja's queen? Шастры говорят, что когда они достигли места назначения, охраняющие цветочные ворота в Карнаван гопи с палками остановили процессию и спросили мальчиков, одетых как гопи, зачем вы, девочки, прибыли в укрепленную столицу царицы Враджа? So Subal Sakha tried his best to answer in a feminine voice. Тогда Субал Сака изо всех сил постарался ответить женским голосом. He said, we have come to speak with the queen. Он сказал, мы пришли поговорить с царицей. So, nodding in recognition, the head guard inquired further. She said, and what do you wish to say to her majesty? Кивнув в знак признания, главная стражница далее спросила, и что вы хотите сказать ее величеству? But unfortunately, Subal, he had not memorized his lines very well. Но, к сожалению, Субал не очень хорошо запомнил свои слова. So he kind of stammered, well, I think
But Madhu Mangal saved the day by cutting in. He said, "We want to ask Her Majesty how she is faring." И поэтому он стал, запинаясь, бормотать что-то подобное. Я думаю, но Мадху Мангал спас положение, вмешавшись. Мы хотим узнать у Ее Величества, как она поживает. So it's described that these gopi guards had been temporarily distracted by a dark-complexioned girl in the center of the group. Well, we know who that is. But when they heard Madhu Mangala's unconvincing answer, they immediately blocked the flowery gateway to Carnivana with their sticks. Описывается, что эти гопи-стражницы временно отвлеклись на смуглую девушку в центре группы. Мы знаем, кто это был. Но когда они услышали неубедительный ответ Мадху Мангала, то немедленно прекратили своими палками цветочные ворота в Карнаван. So then the head gopi guard, she said, "I will consult with the prime minister, Lalita Sakhi." Тогда главная стражница гопи сказала, "Я посоветуюсь с премьер-министром, с Лалитой Сакхи." And she entered the compound, leaving these suspicious visitors smiling sheepishly at the other guards. И она вошла на огороженную территорию, оставив подозрительных посетителей застенчиво улыбаться другим стражницам. So at this point, Krishna and the cowherd boys huddled together for a quick conference. В этот момент Кришна и мальчики-пастушки собрались вместе для краткого совещания. And Madhu Mangal whispered, "The sticks of those guards, the sticks those guards are carrying are really big." Мадху Мангал прошептал, "Палки, которые держат эти стражницы, действительно большие." And Subal Sakha, he said nervously, "And they are very protective of their queen." Субала Сакха взволнованно сказал, "И они очень хорошо защищают свою царицу." But Krishna tried to reassure them by saying, "Let's see what the prime minister has to say." Но Кришна пытался успокоить их, сказав, "Давайте посмотрим, что скажет премьер-министр." And then Sridham, remember that the brother of Srimati Radharani, he spoke up. Затем заговорил Шридам. Помните, что он брат Шримати Радхарани. He said, "If I weren't wearing this sari, I could defeat these guards all at once." But then Krishna cut him off, saying, "Friend, it would not become you to fight with your sister's bodyguards." Он сказал, "Если бы на мне не было этого сари, я бы сразу победил всех этих стражниц." Но Кришна прервал его, сказав, "Друг, тебе не подобает сражаться с телохранительницами твоей сестры." So while the boys were talking, the head guard informed Lalita that some suspicious-looking cowherd girls were at the gate asking to see Sri Radha. Пока мальчики разговаривали, главная стражница сообщила Лалите о том, что какие-то подозрительно выглядящие девушки-пастушки стояли у ворот и просили увидеться со Шри Радхой. So Sri Radha, who was nearby, overheard this, and she inquired, "Who exactly are these visitors?" Шри Радха, которая была поблизости, услышала это и спросила, "Кто такие эти посетители?" So the guard looked down and replied in an embarrassed voice, "I didn't ask their names." Стражница опустила взгляд и ответила растерянным голосом, "Я не спросила их имен." So at that point, Lalita spoke up and she said firmly, "Then go now and ask them to provide not only their names, but also what villages they come from and what are their families' names." В этот момент Лалита заговорила и твердо сказала, "Тогда иди сейчас и попроси их назвать не только их имена, но также из каких они деревень и каковы имена их семей." So the gopi guard quickly returned to the gate and, clearing her voice, addressed the disguised boys. She said, "Ladies, the prime minister requests that you state your names, what village you come from, and what families you come from." Гопи, стражница, быстро вернулась к воротам и, откашлявшись, обратилась к замаскированным мальчикам. Она сказала, "Дамы, главный министр попросила, чтобы вы назвали свои имена, из каких деревень вы пришли и из каких вы семей." So of course, the boys didn't know. Конечно, мальчики не знали.
So Subal Sakha, he very quickly drew his veil, over his face, and Mata Mongol just looked up at a bird that was flying by, like I don't know. Subal Sakha очень быстро накинул анчал, платок от цари, себе на лицо, а Падхумангал стал рассматривать пролетающую мимо птицу, делая вид, а я не знаю. But Ujvala, he spoke up and he said, in this glorious kingdom, we, like all Brajabasis, wish only to be known as servants of the queen. Но Уджвала заговорил и сказал, в этом славном царстве мы, как и все Враджабаси, хотим быть известными только как слуги царицы. So these were nice words. Это были хорошие слова. But the answer made the gopi guard even more suspicious. Но ответ сделал гопи, стражницу, еще более подозрительной. She thought, something just isn't right about this band of unfamiliar gopis. Она подумала, что-то все же не так с этой группой незнакомых гопи. So then, sensing the guards were becoming more and more uneasy, Subal herded the disguised boys down the road, and as he did so, he turned around and he sarcastically called back, if being a lowly servant is not enough, what can be done? Чувствуя, что стражницы становятся все более и более беспокойными, Субал отвел замаскированных мальчиков вниз по дороге. Как только он сделал это, он обернулся и саркастически воскликнул. Если быть скромным слугой недостаточно, что тогда можно сделать? And as this unusual band of gopis disappeared from sight, the gopi guard keepers, they just looked at each other incredulously, like, what's going on here? Как только эта необычная группа гопи исчезла из виду, гопи-стражницы-привратницы недоуменно посмотрели друг на друга подобным образом. Что здесь происходит? Then the guard who had spoken to Lalita and Sri Radha again entered the compound to report on her suspicions, like to tell Lalita and Radha, something strange here. Затем стражница, которая разговаривала с Лалитой и Шри Радхой, снова вошла на огороженную территорию, чтобы доложить о своих подозрениях, чтобы рассказать Лалите и Радхе, что здесь происходит что-то странное. But it's described that Sri Radha already has suspicions of her own. And how could that be? The Acharyas described that because from the moment Krishna in his disguise had arrived at the gateway of Karnavana, Radharani had felt a surge of loving emotions, possible only when her beloved Krishna was nearby. Но описывается, что у Шри Радхи уже были свои подозрения. И как это возможно? Ачарья описывает, что потому что с того момента, как замаскированный Кришна пришел к воротам Карнавана, Радхарани почувствовала прилив любовных эмоций, возможных только тогда, когда ее возлюбленный Кришна был рядом. So she wondered, Radha wondered, could this be Krishna and his friends in disguise? Поэтому Радха удивилась, может ли это быть переодетый Кришна и его друзья? And the gopi guards report about the eccentric nature of their visitors only increased Shri Radha's suspicions. И доклад гопи-стражниц о странном нраве этих посетителей только усилил подозрения Шри Радхи. That perhaps Krishna and his friends were playing some sort of prank. And one Acharya says, a prank she would secretly welcome, Shri Radha, a prank she would secretly welcome. Что возможно, Кришна и его друзья разыгрывали какую-то шутку. Один Ачарья говорит, шутку, которая Шри Радха будет втайне рада. So Srimati Radharani instructed the main guard, if those gopis come back, she said, ask them to identify themselves and the purpose of their mission again, then bring all of them here under full escort. И поэтому Шримати Радхарани дала наставление главной стражнице. Если эти гопи вернутся, сказала она, попроси их снова назвать себя и цель их визита. И затем приведи всех их сюда.
под полной охраной. Now, meanwhile, Krishna and his friends were continuing with their discussions what they should do. Тем временем Кришна и его друзья продолжали обсуждать, что им следует делать. Remember, they'd gone some distance away. Помните, они ушли на небольшое расстояние. So a few coward boys wanted to return to tending cows and playing games, but most of the boys were determined to complete their mission. Несколько мальчиков-пастушков хотели вернуться к выпасу коров и играм, но большинство мальчиков были полны решимости завершить свою миссию. So Krishna said, "Let's return to that fortress grove without fear. I'll gain access to the court by giving a false identity. Then we'll finally be able to observe how the queen conducts her affairs of state." Кришна сказал: давайте вернемся в эту крепость-рощу без страха. Я получу доступ в сад, представившись вымышленными личностями. Тогда мы, наконец, сможем наблюдать, как царица ведет свои государственные дела. But then Mata Mongo, he looked back up the road at the guards with their sticks, and he just shook his head. Oh, no. Но потом Мадху Мангал снова посмотрел на дорогу, на стражниц с их палками и только покачал головой. О, нет. But driven by love for Krishna, he took a deep breath and he said, "All right, let's go. My brahminical power will protect us." Но ведомый любовью к Кришне, он сделал глубокий вдох и сказал: "Хорошо, идем. Моя брахманическая сила защитит нас." So the boys adjusted their gopi dresses, touched up one another's makeup, fixed each other's hair, and all set out again for Carnavana. Мальчики поправили свои одежды гопи, поправили макияж друг другу, поправили друг другу прически, и все снова отправились в Карнаван. So it's described that as they went, the path was illuminated by Krishna's sapphire effulgence. Описывается, что пока они шли, их путь освещался сапфировым сиянием Кришны. I just love that. Мне нравится это. Their path was illuminated by Krishna's sapphire effulgence. Их путь освещался сапфировым сиянием Кришны. So once again, as the boys disguised in their gopi dresses approached the gopi gatekeepers, the head guard stepped forward and inquired from Krishna, as she had been instructed by Sri Radha. И снова, когда мальчики, переодетые в одежды гопи, подошли к гопи-привратницам, главная стражница вышла вперед и спросила у Кришны, как ее наставляла Шри Радха. Please state again, who are you? And why have all of you come here? Пожалуйста, скажите еще раз, кто вы и зачем вы все сюда пришли? So Krishna, he said in a very sweet voice. Кришна сказал очень сладким голосом. Dear lady, I am Shyamagopi of Nandagram, and these girls are my friends. We have come simply to offer our respects to the queen and to witness how she presides over her subjects. Please, take us to her. Shyamagopi of Nandagram. Дорогая госпожа, я Shyamagopi из Нандаграма, а эти девочки – мои подруги. Мы пришли просто выразить свое почтение царице и засвидетельствовать, как она руководит своими подданными. Пожалуйста, отведи нас к ней. Shyamagopi из Нандаграма. So as Shri Radha had requested, the guard opened the flowery gate and took all of them to see Shri Radha. Как просила Шри Радха, стражница открыла цветочные ворота и повела их всех увидеться со Шри Радхой. And as the coward boys entered the complex of perpetually flowering groves, they looked around and marveled at the beauty of Carnavana. Когда мальчики-пастушки вошли в массив вечно цветущих рощ, они огляделись вокруг и поразились красоте Карнавана. Their jaws dropped when they saw slabs of precious gems that paved the ground, golden seats
with soft cushions placed here, there, and everywhere, lotus swings that hung from tree branches, jeweled archways that lined the pathways, colorful flags strung together in festoons that flew everywhere, and garlands of beautiful flowers that were visible where everyone looked. У них открылись рты, когда они увидели плиты из драгоценных камней, которыми вымощена земля, золотые сиденья с мягкими подушками, размещенные здесь, там и везде, лотосные качели, которые свисали с веток деревьев, украшенные драгоценными камнями арки, обрамляющие дорожки, разноцветные флаги, соединенные фестонами, которые развивались повсюду, и гирлянды прекрасных цветов, которые были видны везде, куда они смотрели. They also saw gorgeously dressed fair-faced gopis, some sitting, some moving about, performing a variety of services as they sang beautiful songs about Sri Radha and her love for Shyamasundara. Они также увидели великолепно одетых светлоликих гопи. Некоторые сидели, некоторые двигались, совершая различные служения, пока они пели прекрасные песни о Шри Радхе и ее любви к Шьямасундаре. And when they were finally ushered into the actual court of Queen Radha, the disguised boys saw that everything was bathed in a, quote, soft, comforting, golden radiance that emanated from Sri Radha, who sat gracefully upon a jeweled throne. Когда они наконец вошли в настоящий двор царицы Радхи, переодетые мальчики увидели, что все было залито мягким, успокаивающим, золотистым сиянием, которое исходило от Шри Радхи, грациозно восседающей на украшенном драгоценностями троне. Now, seeing all of this, the boys, they went speechless. And along with Krishna, they bowed down to Shrimati Radharani. Увидев все это, мальчики потеряли дар речи и вместе с Кришной склонились перед Шримати Радхарани. Then Krishna adjusted his gopi disguise and he stepped forward and he said very nervously. Затем Кришна поправил свои одежды гопи, выступил вперед и взволнованно сказал: Our respects to you, Shrimati Radharani, Princess of Varshana and Queen of Vrindavan. We, your servants, have come to inquire about your welfare and to request a seat amongst your attendants so that we may observe how this court grants audience to its subjects and visitors. Наше почтение тебе, Шримати Радхарани, принцесса Варшаны и царица Вриндавана. Мы, твои слуги, пришли узнать о твоем благополучии и попросить место среди твоих слуг, чтобы мы могли наблюдать, как этот двор предоставляет аудиенцию своим подданным и посетителям. So Shri Radha replied. Шри Радха ответила. We thank you for your kind wishes. Until such times as confidential matters come before the court, you are welcome to sit amongst the peers and observe the general matters of state. Благодарим вас за добрые пожелания. До тех пор, пока на рассмотрение двора не поступят конфиденциальные вопросы, вы можете сидеть среди других и наблюдать за общими государственными делами. So Krishna bowed down again, and then he and his friends were escorted to a group of nearby seats. Кришна снова поклонился, а затем его и его друзей проводили к ближайшим местам. But it's described that at such close quarters, it started becoming clear to some gopis that these new gopis might very well not be gopis, but gopas or coward boys. Но описывается, что на таком близком расстоянии некоторым гопи становилось понятно, что эти новые гопи могут быть не гопи, а гопами, мальчиками-пастушками. So then, as the affairs of court began, Sri Radha welcomed guests like Shyamalasakhi, conversed with ministers like Vishakha, and gave guidance on events
such as arrangements for upcoming festivals. А затем, когда начались дела двора, Шри Радха приветствовала гостей, таких как Шьяма Васаки, беседовала с министрами, такими как Вишака, и давала указания по поводу событий, таких как подготовка к предстоящим праздникам. Meanwhile, Krishna, riveted to his seat, was transfixed by Queen Radha's radiant presence, her organizational skills, her absolute wisdom, her fair judgment, her all-pervasive kindness and affectionate dealings in her new administration as queen of Vrindavan. Тем временем Кришна, прикованный к своему месту, был поражен сияющим присутствием царицы Радхи, ее организационными способностями, ее абсолютной мудростью, ее справедливым суждением, ее всепроникающей добротой и теплыми отношениями к ее новом правительстве в качестве царицы Вриндавана. And finally, just as Madhava Mangal let Krishna know that he was getting weak from hunger, Shri Radha turned to Krishna and said, "Dear Shyama Gopi, now that you have seen the affairs of state, do you have any other requests?" В конце концов, как раз когда Мадху Мангал дал понять Кришне, что он слабеет от голода, Шри Радха повернулась к Кришне и сказала: «Дорогая Шьяма Гопи, теперь, когда вы ознакомились с государственными делами, есть ли у вас другие просьбы?» So at that point, Krishna slowly rose to his feet. В этот момент Кришна медленно поднялся на ноги. And palms joined, and his eyes brimming with tears, he said as follows. И со сложенными ладонями, с глазами, наполненными слезами, он сказал следующее. O queen, I see that your dominion over your subjects is complete. You reign over their hearts as well as their bodies. Please know that your perfect dealings have purchased me forever. Now that I belong to you, heart and soul, I request that I too may reside at your lotus feet, like your other maidservants. О, царица, я вижу, что твоя власть над твоими подданными всецела. Ты правишь их сердцами так же, как и их телами. Пожалуйста, знай, что твое безупречное поведение привязали меня навсегда. Теперь, когда я принадлежу тебе сердцем и душой, я прошу, чтобы я мог жить у твоих лотосных стоп, как другие твои служанки. Hearing this, Shri Radhika became silent. Услышав это, Шри Радха замолчала. And she extended her right arm very dramatically, held it like that for a few moments. Затем она драматично протянула свою правую руку и держала ее так несколько мгновений. And suddenly Krishna's pet parrot appeared, landed on Radha's finger, and pressed its beak like a kiss against her hand. Внезапно появился любимый попугай Кришны, приземлился на палец Радхи и прижал клюв к ее руке, подобно поцелую. And then Shri Radha's parrot landed on Lalita Sakhi's shoulder and whispered something in her ear. Затем попугай Шри Радхи приземлился на плечо Лалита Сакхи и что-то прошептал ей на ухо. And as he did so, Lalita's eyes opened very wide, and she said angrily, "To manage the affairs of state, a queen must have spies to inform her of the activities of the citizens, as well as the movements of bordering kings, especially ill-motivated ones." Then glancing at the parrot, she continued, "And our spy, this gracious parrot, has confirmed, as we suspected, that all of you gopis are not gopis, you're cowherd boys in disguise." И когда он это делал, глаза Лалиты широко раскрылись, и она сердито сказала: "Чтобы управлять государственными делами, царица должна иметь шпионов, чтобы информировать ее о действиях граждан, а также о передвижении соседних царей, особенно злонамеренных." Затем, глядя на попугая, она продолжала: "И наш шпион, этот милостивый попугай, подтвердил то, что мы и подозревали, что все вы, гопи, вовсе не гопи, а вы замаскированные мальчики-пастушки." So then, pointing to Madhava Mangal,
she added, "And this is not a pregnant girl, but a fairly fat and greedy brahmana." Затем, указывая на Мадху Мангала, она добавила: "А это не беременная девушка, а весьма толстый и жадный браман." It appears he eats too many sweets. Похоже, он ест слишком много сладостей. So as many gopis present let out loud gasps, you know, like, "Oh!" and became very quickly angry. Madhu Mangal tugged on Krishna's arm to signal that it's time to leave. But Krishna, mesmerized by Sri Radha's beauty, restrained him. В то время как многие присутствующие гопи громко воскликнули «О!» и тут же рассердились, Мадху Мангал потянул Кришну за руку, давая понять, что пришло время уходить, но Кришна, очарованный красотой Шри Радхи, удержал его. So Madhu Mangala, while looking at the angry cowherd girls, whispered to Subal, "Your adventurous friend Krishna has gotten us into this predicament. We'll be lucky if we escape with our lives." Мадху Мангал, глядя на рассерженных пастушек, прошептал Субалу: "Твой предприимчивый друг Кришна поставил нас в такое затруднительное положение. Нам повезет, если мы сбежим, сохранив наши жизни." And as more and more angry gopis armed with sticks crowded into the court, the boys huddled protectively around Krishna, who was still spellbound by Queen Radha's beauty, composure, and regal bearing. По мере того, как все больше и больше рассерженных, вооруженных палками гопи заполняли собрание, мальчики, защищаясь, толпились вокруг Кришны, который все еще был околдован красотой, спокойствием и царственным величием царицы Радхи. So at that moment, Sri Radha gracefully raised her left hand to silence the court. В этот момент Шри Радха изящно подняла свою левую руку, требуя тишины в собрании. And she spoke the following words. И она произнесла следующие слова. My dear subjects, мои дорогие подданные, although these guests have entered this court under false pretenses, they have not been privy to any state secrets. Furthermore, since Shyama Gopi is actually a prince in a friendly province, he and his entourage should be given a reception befitting royalty, regardless of how they manage to enter our midst. We should offer a seat of honor to Prince Govinda and a feast to his intimate friends. In this way, we will have properly greeted our guests and significantly strengthened our political alliances. Хотя эти гости вошли в это собрание под ложным предлогом, они не были посвящены в государственные секреты. Более того, поскольку Шьяма Гопи на самом деле является принцем дружественной провинции, ему и его окружению следует устроить достойный царский прием, независимо от того, как им удалось проникнуть в наше общество. Мы должны предложить почетное место принцу Говинде и пир его близким друзьям. Таким образом, мы должным образом окажем прием нашим гостям и значительно укрепим наши политические союзы. So the coward boys, they were completely delighted to hear Radha's proclamation. And leaving Krishna alone with the queen, they happily scurried off with the minister of foreign affairs to a beautiful grove adjoining the kitchen. Мальчики-пастушки были в полном восторге, услышав указ Радхи, и оставив Кришну наедине с царицей, они с радостью поспешили с министром иностранных дел в красивую рощу, примыкающую к кухне. And there they quickly took off their disguises, put on their cowherd dress, washed their feet, hands and mouths, and sat down at small tables, and then to their great delight, Champakalata Sakhi and her friends and all those gopis we've been talking about today, they served the coward boys a huge feast, after which the boys slept very soundly under a large banyan tree. Там они быстро сняли свою маскировку, одели свои пастушеские одежды, омыли свои стопы, руки и рты и уселись за маленькие столики. А затем, к их огромному удовольствию,
Чампакалата, Саки и ее подруги, и все те гопи, о которых мы сегодня говорили, устроили огромный пир для пастушков, после которого мальчики крепко уснули под большим баньяновым деревом. Meanwhile, Krishna had also abandoned his gopi identity, and the same maidservants who had dressed Radha dressed him in a way befitting the prince of Vrindavan, with a royal crown and all. Тем временем Кришна также отказался от своего облика гопи, и те же самые служанки, которые одевали Радху, одели и его, как приличествует принцу Вриндавана, с царской короной и всем остальным. And then Radha and Krishna, they're described at this point as the king and queen of divine love, went on an extended walk, just the two of them, through the very beautiful endless gardens of flowers known as the forest of Karnavana, finally enjoying and relishing each other's association after this wonderful pastime. Hare Krishna! Затем Радха и Кришна, которых в это время описывают как царя и царицу божественной любви, вдвоем отправились на длительную прогулку по прекрасным бескрайним цветочным садам, известным как лес Карнаван, наконец-то радуясь и наслаждаясь общением друг с другом после этой прекрасной лилы. Everything in Krishna consciousness has a wonderful ending. Все в сознании Кришны имеет прекрасное окончание. So today we will finish with the priceless words of Śrīla Rūpa Gosvāmī in a very beautiful prayer that he wrote called Utkalika Valari. Итак, сегодня мы закончим бесценными словами Рупы Госвами в очень красивой молитве, которую он написал под названием Уткалика Валари. Recite 17 of the 70 verses of this most beautiful poem that he wrote. Мы прочитаем 17 из 70 стихов этой самой красивой поэмы, которую он написал. And these verses are very appropriate today because they are very much connected to the pastime we told today, where in the end we hear Radha and Krishna addressed as the king and queen of the Vrindavan forest. И эти стихи очень уместны сегодня, потому что они очень сильно связаны с лилой, которую мы рассказали сегодня, в конце которой мы слышим, как к Радхе и Кришне обращаются как к царю и царице леса Вриндавана. I'm going to ask my translator, Mahavan, Prabhu, to read the verses in Russian. There's quite a few verses, but listen very carefully. This is pure nectar. Я попрошу своего переводчика Махавана Прабу прочитать эти стихи на русском языке. Стихов довольно много, но слушайте очень внимательно. Это чистый нектар. Охваченный тоской, рыдая в глухой чаще леса Вриндавана, сейчас я раскрою вам свое сердце, в котором жгучие слезы оставили глубокие отметины. О, лес Вриндаван! Кто среди твоих преданных слуг уже не достиг пути, ведущего к высшему, трансцендентному блаженству? Я смиренно прошу тебя, пожалуйста, открой в моем сердце наилучший путь, который приведет меня к моим царю и царице. Пожалуйста, будь добр ко мне. О, царица Вринда! Шрути и Смрити провозглашают, что Господь Мурари вечно наслаждается играми со своей возлюбленной в твоем лесу. Зная об этом, я склоняюсь к своим стопам. Пожалуйста, жалься надо мной. Пожалуйста, сделай так, чтобы дерево моих желаний принесло плод. О, добродетельная царица Вринда! Этот человек просит твоего разрешения обратиться с просьбой к твоему царю и царице, к чьим нежным стопам так долго рвалось его сердце. Пожалуйста, брось на меня свой милостивый взгляд. Будь милосердна. О, царь! Чья трансцендентная форма великолепнее, чем цветущие голубые цветы лотосы. О, царица, великолепие, красота похитила славу золота. О, царь, одетый в шелковые одежды, великолепные, как яркая молния. О, царица, одетая в красивые наряды, прекрасные, как мускус. О, царь, чья великолепная сладость превосходит красоту Господа Нараяны. О, царица,
которая повергает в изумление и богинь процветания, и обворожительных, прекрасных девушек в Раджа. О царь! Кто подобен растущей горе алмазов, вечной добродетели, недостижимых для неудачников? О царица, которая обладает сокровищем божественных качеств, которую повергает в изумление сердца всех добродетельных девушек! О царь, который является сапфировой короной несравненной юности в Радже! О царица, которая в этом мире является жасминовым венком очаровательных юных красавиц Гакулы! О царь, чье сердце подобно океану, в котором плавает рыбка Макара Шри Радхи! О царица, чье сердце подобно луне, в котором пребывает олень Господа Кришны! О царь, чем ум обезумел от пьянящего аромата своей любви! О царица, чьи чувства находятся в плевну дивного запаха твоего возлюбленного! О царь, чья флейта всегда жаждет воспевать славу Шри Радхи, божества чистой любви! О царица, чей язык наслаждается сладостью воспевания славы Господа Мукунда, радости этого мира! О царь, сладость чьих лотосных глаз манит к себе лебедя сердца той, кто является венцом прекрасных девушек в Раджа! О царица, в чьей сеть игриво вгляда попалась величественная рыба, сердце принца Враджа! О царь, чьи мелодии и флейты — это чаще наполненные океаном терпения дочери друга царя пастухов! О царица, чьи удивительные песни пленяют оленя сердца того, кто очаровывает весь мир! О царь, услышав имя Радхика, ты забываешь свое мастерство в любовных развлечениях! О царица, когда ты слышишь два слога «Кришна», ты застываешь в оцепенении! О сын великого царя пастухов! О дочь лучшего из жителей Гакулы! Падая ниц перед вами, я поднимаю сложенные ладони над своей головой. Этот несчастный умоляет вас об одном благословении. О царь и царица! Озеро чьих сердец наполняются стремительные потоки нектара вашей безграничной милости. Умоляю, будьте милосердны к этому низкому человеку. Пожалуйста, покажите ему сияние трансцендентного счастья, которое является гарантией возможности увидеть вас в будущем. О темноликий царь с прекрасным цветом тела! О темноликий царь с красотой юности! О царь золотой от трансцендентной славы! О царица с необычайно прекрасным золотым цветом тела! О царь и царица, которые являются венцом всех! Пожалуйста, навечно проявите вашу сладость в моем сердце. There's nothing more that I can add to those beautiful words of Śrīla Rūpa Gosvāmī. Нет ничего, что я мог бы добавить к этим прекрасным словам Шрилы Рупы Госвами. We'll leave his words ringing in your hearts. Мы оставим его слова звенящими в ваших сердцах. And I'll very humbly take your leave now. И я очень смиренно оставлю вас сейчас. It was a wonderful hour spent with all of you describing this very beautiful pastime. Это был замечательный час, проведенный со всеми вами, описывая эту прекрасную лилу. And by Śrīla Prabhupāda's grace, we look forward to sharing with you many more pastimes that have taken place and are taking place forever in the 12 forests of Sri Vrindavan Dham. И по милости Шрилы Прабхупады мы с нетерпением ждем возможности поделиться с вами еще многими лилами, которые происходили и происходят вечно в 12 лесах Шри Вриндаван Дхамы. I'll see you in a couple days. Увидимся через несколько дней. Shri Shri Gaurani Thai Ki, Shri Shri Krishna Balaram Ki, Shri Shri Radha Shama Sundar Ki, Vrindavaneshwari, Shrimati Radharani Ki, The 12 Forests of Vrindavan Ki, Srila Prabhupada Ki, Shri Shri Gaurani Thai Ki, Shri Mayapur Dhamma Ki, Goloka Vrindavan Dhamma Ki, Jai Jai Shri Shri Radhe, Shyam Shyam Shyam, All glories to Prabhupada.
Вся слава Шрилы Прабхупаде, Шрила Гурудева Ки Чай.